Ребят, на машине езжу уже 2 недели, все работает прекрасно, без свиста, без лишних шумов. Сразу хочу в начале этого видео, это досъем, рассказать вам то, что мы изначально не поменяли маленькую резиночку, такую юлообразную, как юла, только без ручки. Там такая резиночка, как поплавочек. Мы ее сразу не поменяли, поэтому остался такой, и на видео слышно достаточно такой громкий шум. Вот. И я после того, как мы все поменяли, прокатилась чуть-чуть, и свист вернулся. После чего я открыла капот, опять сняла клапанную эту пыльник клапанной крышки, сняла крышку, в которой мембранка сама, и пружинку, и поменяла еще ту резиночку, которая была в наборе для, ну, в ремкомплекте. Вот, поэтому мы просто думали, что менять не надо, что свистит сама мембрана. Оказалось, что это тоже как-то влияет. И, в общем, короче, меняйте все, что будет в ремкомплекте. Приятного просмотра. Mazda XC60. У нас загорелся чек. И произошло это после того, как закончился бензин. В общем, в топливную систему попало какое-то количество воздуха, и начался свист под капотом. Приехав в сервис и встав в очередь на 2 часа, я решил почитать в интернете, как это можно починить. И все пишут про то, что нужно просто-напросто поменять мембрану, что нужно продиагностировать. Вот если вы слышите свист, то нужно вытащить щуп из подкапотного пространства, щуп масла. И если свист вправо ходит, значит это 100% свистит мембрана. У меня щуп электрический, электронный, поэтому достаточно открутить. Сейчас нету свиста, потому что машинка греется, 2 дня стояла. В общем, мне необходимо открутить заливную пробку, чтобы воздух потравить. И если вы вытаскиваете и свист проходит, значит это точно мембрана. Вот он, ремкомплект мембраны. Стоит он 2000 рублей. Прошу заметить, что Volvo сервисы объявляли мне за данный ремонт от 37 7000 рублей. Если что, как мне объяснили, стоит замена непосредственно масляного корпуса. Вот. Масляный корпус, чтобы вы понимали, а я думала, что он находится где-то вон там. Масляный корпус находится ровно вот прям под этой крышечкой и лежит просто вот здесь вот. Сейчас мы его откроем. Для этого мне понадобится помощник, суперспециалист. Сейчас вот эта прекрасная женщина, девушка, вот это, покажи ручки. Вот этими ручками починит мне машину за 2000 рублей с помощью вот такого ремкомплекта мембраны. Так, ну что, нам надо сначала подобрать, давай прям, чтобы все было по чесноку, нам нужно подобрать звездочку вот такую, чтобы она подходила вот под такую вот клипсу. Еще нужно, да? Да. Ну-ка, давай. Это никакая не клипса. Нет, просто... это настоящий пластиковый болт, с которым не каждый справится. В общем, откручиваем вот эти вот 4 чудесные болта. Ну, давайте, Екатерина Анатольевна, снимаем крышечку. Наверх его поднимаем, да, и куда-нибудь в сторону уносим. Ого. Ого. Мембрана у нас находится вот здесь. Екатерина Анатольевна, отвертка. Где? Так, держи отвертку. Смотри, только не торопись. Нужно подцепить вот тут, вот снизу вот так приподнять. Вот здесь. Вот так вот приподнять и вот здесь. И здесь. Ага. О! Пакет, что у нас там? Холодно, да, тебе? Так, ну, собственно, вот рваная мембрана. Блин, видно, не видно. Может, вы зря все это? Вот. Рваная, правда. Правда, рваная. Диагностировали, да? Я напоминаю, вот это 37 и 50 тысяч рублей. Можно сегодня еще обзвонить, прям поснимать на видео. Так, вставляем. Тихо. Смотри, не пролюби. Только надо поставить будет так же.
Помнишь, да, так как? вспомнить бы еще. Вот этот усик должен вот сюда смотреть. Вот сюда. Да, Вот так. давай. Вот да, давай, прям этой, хована, ладошкой. Ну, и сверху давай. Сверху прям ладошкой, прям шлеп. Ну шлепни ее, что ты? А мне кажется, просто уже все, я не знаю. Ну шлепни еще на всякий. О, как настоящие эти. Все, да? Но мне кажется, Ну-ка дай на всякий перепроверю. ну, лучше проверь, да. Можно не плачь. Ну, нашему следствию надо на работу. Спасибо вам большое за проделанную работу. Вот, я думаю, вы бы справились с тем, чтобы обратно одеть крышечку. Так, ну смотрим. Вот эта мембранка. Вот так она порвалась. И, в общем, напомню вам, что в сервисе Volvo, в одном из сервисов Volvo мне сказали, что корпус масляный — это неразборная деталь, неразборная, да? Мы видели, что здесь даже есть специальные пазы для того, чтобы его разобрать. И на этой крышечке есть, опять же, специальные защелки. Но она неразборная, поэтому вас просто разводят, чтобы вы приехали и заплатили 50 тысяч рублей за то, чтобы поменять вот такую вот штуку за 2000 рублей. Ну, как бы, выбирайте, ребят, сами. Что вам ближе? Мне сказали, что это колхоз. Ну, я не против. Я сейчас не против побыть колхозницей, чтобы сэкономить себе 48 тысяч рублей. В общем, берегите себя, не давайте себя разводить. Чем, походу, дороже ваша машина, тем больше вас будут пытаться в сервисах натягивать. Всем мира!